Доброго вечера, друзья. Ну что, добрался я. Занесло меня в Тарутино. 36,7 километров проехал. Ну и тут общее время час 44, в общем, вышло. Ехал, э, значит, дорожка после веселого кута немножечко подразбитенькая. Так, в принципе, ехать можно. Для велосипеда нормально. Сейчас жду Колю. Значит, нашего тут фотографа, такой видеооператор, фотограф и встретимся с ним. Хорошо, будем искать магазин, где сникерсы продает. Так, и того на сегодня. Так. 44 максимальная скорость. 4 часа 50 минут. Это полное время. Время кручения педалей 3.16, 73 километра. И 3 общая. 22.4 средняя скорость.